Закусочная маленького городка Грейвилл жила своей обычной послеобеденной жизнью. Аромат кофе, стук посуды, разговоры постоянных посетителей – все текло размеренно и спокойно. Пожилая женщина Элеонора Хейс, 78 лет, помогала за стойкой, как делала это десятки лет. Город уважал ее за доброту, мягкий голос и умение создавать уют там, где он был нужен больше всего. Но спокойствие оборвалось в один миг. В дверь вошли трое молодых хулиганов, шумных, самоуверенных, уверенных, что город принадлежит им. Они швыряли меню, смеялись над официанткой, пинали стулья. Люди в закусочной отводили глаза, будто надеясь, что буря пройдет мимо. Элеонора подошла к ним, как всегда ласково и безобидно. Но лидер компании, высокий и грубый Дерек Милтон, решил, что может унижать ее лишь потому, что она старше и слабее. Он насмехался над ее возрастом, дрожащими пальцами, кольцом вдовы, которое она все еще носила. А затем, на глазах у всех, ударил ее по щеке так сильно, что она упала на стул, а очки покатились по полу. В закусочной повисла тишина. Никто не решился вмешаться. Женщина держалась за лицо, покрасневшая от удара, а хулиган ухмылялся своего бессилия. И тогда дверь открылась снова. На пороге стоял мужчина в старой толстовке и пыльных ботинках. Его лицо было жестким, неподвижным. Глаза — ледяными. Он только что вернулся в родной город после долгих лет службы. Это был Майкл Хейс, единственный сын Элеоноры, бывший морской котик США, человек, которого на войне прозвали призраком, за умение останавливать конфликты еще до того, как они начинались. О возвращении Майкла знала только его мать. Для остальных он был незнакомцем. Когда он увидел мать на полу и ее покрасневшую щеку, что-то в нем застыло. Он поднял ее очки, аккуратно приложил к ее лицу, как будто боялся разбить даже воздух вокруг нее. И тишина в зале стала такой плотной, что казалось, сам воздух перестал двигаться. Хулиганы попытались казаться уверенными, но Майкл приближался медленно, спокойно, шаг за шагом, и это спокойствие пугало сильнее любого крика. Он был человеком, который видел то, о чем другие не читали даже в газетах. Разбрасывать угрозы было не нужно. Достаточно было взгляда. Дерек попытался напасть первым, но столкнулся с человеком, привыкшим двигаться быстрее мысли. Майкл легко уклонился, а удар хулигана влетел в стену. Второй попытался схватить его и оказался на столе, не избитый, а просто обезвреженный одним точным движением. Третий упал от собственного страха, даже не дотронувшись до Майкла. Он не бил никого. Он просто контролировал пространство, как на тренировках, где одно неверное действие может стоить жизни. Толпа ахнула, когда кто-то узнал его имя и понял, что перед ними стоит человек, которого показывали по новостям после спасения целого подразделения. Дерек, утративший наглость, встал на колени. Его трясло. Он не понимал, с кем столкнулся. Но Майкл не мстил. Он лишь заставил его сделать то, что этот парень считал невозможным, искренне извиниться перед женщиной, которую унизил. И впервые за долгое время Элеонора заплакала не от боли, а от того, как сильно вырос ее сын. Когда хулиганов увели под конвоем, а посетители столпились вокруг вдовы, предлагая помощь и защиту, Майкл сел рядом с матерью. Она пыталась сказать, что не хотела тревожить его, что справилась бы, но он просто накрыл ее руку своей. Он вернулся не за наградами и не за славой. Он вернулся домой, чтобы защитить ту, кто всю жизнь защищала его. В этот день маленькая закусочная поняла: есть вещи, которые не меняются. И самое важное из них — сын, который всегда встанет рядом с матерью, когда она в этом нуждается.